Доброе утро, дорогая церковь. Давайте все вместе помолимся и начнем прославление. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя за то, что Ты вновь нас принимаешь в этот храм Божий. И, Господь, Ты прими хвалу, которую будем Тебе преподносить. И пусть это будет все от чистого сердца. И Ты убери из наших сердец всякие мысли ненужные, даже нужные, но потому что сейчас мы только думаем о Тебе и всем сердцем, всей душой, всем телом сейчас преподносим Тебе хвалу. Господь, за все Тебя благодарим, молимся Иисуса Христа. Аминь. Давайте начнем. Всемогущий Бог, всемогущий Бог, Вседержитель, вся земля склонилась перед Тобой. Агнец Божий Ты, Бог чудный, святой, крепкий Бог, и мира князь. Всемогущий Бог, всемогущий Бог, Вседержитель, вся земля склонилась перед Тобой. Агнец Божий Ты, Бог чудный, святой, крепкий Бог, и мира князь. Это святый, святый, святый наш Господь, лишь Ты победивший царь царей. Благородный наш Господь, вовеки достоин похвалы. Всемогущий Бог, всемогущий Бог, Вседержитель, вся земля склонилась перед Тобой. Агнец Божий Ты, Бог чудный, святой, крепкий Бог, и мира князь. Всемогущий Бог, всемогущий Бог, Вседержитель, вся земля склонилась перед Тобой. Агнец Божий Ты, Бог чудный, святой, крепкий Бог, и мира князь. Это святый, святый, святый наш Господь, лишь Ты победивший царь царей. Благородный наш Господь, вовеки достоин похвалы. Святый, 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 святый наш Господь, лишь Ты победивший царь царей. Благородный наш Господь, вовеки достоин похвалы. Вовеки достоин, вовеки достоин похвалы. Вовеки достоин, вовеки достоин похвалы. Мы будем петь песню хвалы, прославляйте Господа, Он наш Отец. Мы будем петь песню хвалы, прославляйте Господа, Он наш Отец. Прими святой, прими святой наш Господь хвалу от нас. Иисус, Ты вечный свет для нас. Преклоняясь, я призываю Тебя. Иисус, Ты мой царь, Иисус, Ты мой царь, Иисус, Ты мой царь. Аминь. Мы будем петь,
мы будем петь песню хвалы, прославляйте Господа, Он наш Отец. Будем петь, мы будем петь песню хвалы, прославляйте Господа, Он наш Отец. Прими, святой наш Господь, хвалу от нас. Иисус, Ты вечный свет для нас. Преклоняясь, я призываю Тебя. Иисус, Ты мой царь, Иисус, Ты вечный свет для нас. Преклоняясь, я призываю Тебя. Иисус, Ты мой царь, Иисус, Ты мой царь, Иисус, Ты мой, Иисус, Ты мой царь, Иисус, Ты мой царь, Иисус, Ты мой царь, Иисус, Ты мой царь. Аминь. Вся земля полна славы и хвалы. Любовь Отца нам явилась в Сыне, и зажглась в небе яркая звезда. Она, мой друг, светит ярко и до ныне. Чтобы жизнь мне дать, чтоб всегда со мною быть, Спасителем мне стать. Ты любовью своей изменил меня, изменил весь этот мир. Иисус мой, подними к небу руки, тогда льется пусть слава и хвала Иисусу. Ликуй земля, ведь открыты небеса. Родился Царь, и грех мира разрушен. В этот мир, чтобы жизнь мне дать, чтоб всегда со мною быть, Спасителем мне стать. Ты любовью своей изменил меня, изменил весь этот мир. Иисус мой, Ты родился в этот мир, чтобы жизнь мне дать, чтоб всегда со мною быть, Спасителем мне стать. Ты любовью своей изменил меня, изменил весь этот мир. Иисус мой, Иисус. Давайте встанем.
Но настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в Духе и истине. Ибо таких поклонников Отец ищет себе. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Духе и истине. Аминь. Ты, Господь, ценнее серебра. Ты, Господь, ценнее серебра. Ты, Господь, дороже золота. Ты, Господь, прекрасней жемчугов. Ты, Господь, один лишь мой Бог. Только Ты, Господь, Спаситель мой. Только Ты, упование мое. Только Ты, Господь, Создатель мой. Только Ты, Бог мой. Ты, Господь, ценнее серебра. Ты, Господь, ценнее серебра. Ты, Господь, дороже золота. Ты, Господь, прекрасней жемчугов. Ты, Господь, один лишь мой Бог. Только Ты, Господь, Спаситель мой. Только Ты, упование мое. Только Ты, Господь, Создатель мой. Только Ты, Бог мой. Только Ты, Господь, Спаситель мой. Только Ты, Господь, Спаситель мой. Только Ты, упование мое. Только Ты, Господь, Создатель мой. Только Ты, Бог мой. Только Ты, Господь, Спаситель мой. Только Ты, Господь, Спаситель мой. Только Ты, упование мое. Только Ты, Господь, Создатель мой. Только Ты, Бог мой. Дорогие братья и сестры, давайте помолимся. Дорогой Небесный Отец, благодарим Тебя за святой воскресный день. В этот час мы воздаем всю славу и хвалу Тебе. Господь, мы благодарим Тебя, Отец Небесный, за то, что Ты так возлюбил нас, что отдал Своего единственного Сына, который претерпел все ради нашей жизни, ради нашего спасения. Господь, помоги, чтобы через это время на богослужении мы осознали, насколько драгоценна Твоя любовь. И помоги, чтобы Святой Дух ввел нас. Мы просим прощения, Господь. Прости за наши грехи и ошибки. Прости, что в суете мирской жизни мы недостаточно пребываем в молитве, не следуем по Слову Твоему, забываем благодарить Тебя за каждый день. Помоги нам быть благодарными Тебе, иметь благодарное сердце. Господь, мы просим, поддержи и укрепи церкви на Сахалине и материке.
Благослови каждого верующего. Сделай так, чтобы церкви не закрывались, и каждый мог получить духовное исцеление. Господь, Ты силой Святого Духа поддержи пастора, когда он будет передавать Слово Твое. Помоги, чтобы это Слово затронуло наши сердца, и мы получили огромную благодать. И когда Юля будет переводить, помоги ей, чтобы Ты Святым Духом поддержал, и она правильно доносила Слово Твое. Благослови, Господь, пресвитеров, проповедников, рукоположенных диаконов, архидиаконов, диаконов. Укрепи и поддержи их в служении. Господь, благослови за труд учителей, молодежную группу прославления. Прими с радостью восхваление хора. Господь, благослови и наполни благодатью всех верующих, которых Ты привел сегодня в церковь, и кто смотрит онлайн это богослужение. Господь, прибудь вместе с теми, кто в это сложное время страдают из-за болезней, нуждаются в Твоем исцелении. Мы просим своей рукой дотронься до их больного места и исцели. Мы просим, чтобы страхи и переживания оставили нас, чтобы в нашей жизни было меньше тревоги, бесполезной суеты, меньше плохих мыслей и обид. Господь, мы все веряем в Твои руки, только Ты наше спасение и защита. Мы верим, что наша жизнь и здоровье в Твоих руках. Господь, благослови наших родных и близких, кто не уверовал. Мы просим, чтобы они уверовали в Тебя, Бога живого, получили спасение и вечную жизнь, чтобы мы были едины во Иисусе Христе. Ты дай нам силы Духа Святого. Просим, защити и сохрани наши семьи. Помоги нам ходить в праведности и послушании, жить в крепкой вере, духовно бодрствовать, чтобы молитва и жизнь в Боге меняла нас. Мы просим, чтобы благодать Твоя изливалась на всех весь этот год. Мы уповаем на Тебя и за все благодарим. Молимся во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Давайте исповедаем апостольский символ веры. Верую в Тебя, всемогущий Бог, Отец, Творец неба и земли. Верую в Сына Единородного Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, зачатого Святым Духом и рожденного Девой Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего и погребенного, воскресшего на третий день, поднесшегося на небеса, где Он пребывает по правую руку всемогущего Бога. И откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Верю в Святого Духа, в единую святую христианскую церковь, в общение верующих, прощение грехов и воскресение тела и вечную жизнь. Аминь. Садитесь, пожалуйста. Позволение исполняет хор.
다 같이 일어나셔서 하나님의 말씀을 읽겠습니다. Давайте сейчас все вместе станем и будем читать Слово Божье. 오늘 у리에게 주시는 말씀은 데살로니가전서 1장 1절부터 5절까지의 말씀입니다. Сегодняшнее слово, первое послание к Фессалоникийцам, 1 глава, с 1 по 5. Страница 247. 성경이 없으신 분들은 가급적이면 성경을 좀 가져오셨으면 좋겠어요. Да, у кого нет, да, Библии, желательно, чтобы все-таки, да, Библию брали. Давайте прочитаем вместе. 바울과 Павел и 실로아노와 Силуан и 디모데는 Тимофей, 하나님 церковь 아버지와 주 예수 Фессалоникийской, 그리스도 안에 Боге 있는 Отце и Господе 데살로니가의 Иисусе 교회 Христе, 편지하노니 благодать 우리가 вам и 평강이 мир от 너에게 Бога Отца 있을지어다. нашего и Господа Иисуса 우리가 Христа. 너희 무리를 Всегда 인하여 благодарим Бога 항상 за всех 하나님께 вас, 감사하고 вспоминая вас 기도할 в 때에 молитвах 너희를 наших, 말함은 непрестанно 너희 믿음의 помятуя 역사와 ваши 사랑의 дело, веры и 수고와 труд 우리 주 любви, 예수를 терпение и 대한 소망의 упование на 은혜를 우리 Господа 하나님 нашего 아버지 Иисуса 앞에서 Христа 쉬지 пред 않고 Богом и Отцом 기억함이니 нашим. 하나님의 Зная 사랑하심을 избрание 받은 ваше, 형제들아 возлюбленные 너희를 Богом 택하시고 братья, 하느라 потому 이는 что 우리 наше 복음이 말로만 너에게 이르는 것이 благовествование 아니요 у вас 오직 было не в 능력과 слове 성령과 только, 큰 но и в 확신을 된 силе и в Святом 것이니 Духе, и со 우리가 многим 너희 удостоверением, 가운데서 너희를 как вы 위하여 сами 어떤 знаете, 사람이 된 каковы были 것은 мы для 너희 вас 아는 바와 между 같으니라. вами. 아멘. 쌓이게 십자가로서. 자, 우리 서로 인사를 나누겠습니다. Давайте будем приветствовать друг друга. 예, 주님의 이름으로 환영하고 사랑합니다. Давайте приветствуем именем Господа и давайте признаваться в любви. 예. 저도 또 이 아침에 나오신 여러분들을 주님의 이름으로 환영하고 또 주님의 이름으로 축복합니다. И именем Господа я всех приветствую и благословляю наших верующих, которые сейчас в это утро пришли на богослужение. 예, 또 지금도 온라인으로 또 예배를 하고 있는 우리 모든 성도들에게도 주님의 은혜가 함께 하시기를 축복합니다. И также я благословляю, да, чтобы огромное благословение было на наших верующих, которые сейчас смотрят наше богослужение в онлайн режиме. 금년 2021년도 한 해의 목표가 그 인내와 회복이라는 것을 첫 주일에 말씀을 드렸습니다. И первое воскресенье я говорил, что цель на этот 2021 год – это терпение и восстановление. 이 주제에 따라서 먼저 인내에 관한 말씀을 나누고자 합니다. И следуя этой теме, прежде всего, я хотел бы рассматривать слово о терпении. 첫 주일에 말씀드린 대로 인내의 사람 하면 욥을 떠올릴 수가 있습니다. И первое воскресенье я говорил, когда мы говорим, да, человек терпения, сразу же нам в голову приходит об Иове. 근데 인내에 관한 대표적인 교회는 어떤 교회일까요? Тогда какая церковь образцовая именно в плане терпения либо стойкости, для стойкости? 예, 데살로니가 교회라고 할 수 И 있습니다. мы можем сказать, что это Фессалоникийская церковь. 물론 데살로니가 교회가 인내를 잘 했다라고 하는 그런 의미는 아닙니다. Конечно же, не означает, что именно Фессалоникийская церковь, да, терпела хорошо. 데살로니가 교회가 그 상황이 인내가 필요했던 했던 상황이다라는 것입니다. Мы можем наоборот сказать, что именно Фессалоникийская церковь находилась в такой обстановке, в которой ей именно требовалось терпение. 따라서 인내가 필요했던 그 데살로니가 교회의 그 성공과 또 실패를 바라보면서 그것을 통해서 우리가 교훈을 받기를 원합니다. И рассматривая Фессалоникийскую церковь, я хотел бы извлечь уроки, да, из успехов и неудач Фессалоникийской церкви, которая требовалась терпения. 또 그 교회를 향한 바울 사도의 그 모습을 통해서 우리가 어떻게 섬겨야 할 것인가를 나누고자 합니다. И также, да, рассматривая Павел, да, как он себя вел, я хотел бы, чтобы мы и смогли понять, как мы должны служить. 먼저 왜 데살로니가 교회가 그 인내가 필요한 상황이었는지를 살펴보기를 원합니다. В первую очередь я хотел бы рассмотреть, почему, да, Фессалоникийская церковь оказалась в ситуации, где ей требовалось терпение. 우리가 잘 아는 것처럼 바울은 선교사입니다. И как мы все знаем хорошо, да, Павел был миссионером. 바울은 선교사로서 총 4번의 선교 여행을 다녔습니다. И так как он был миссионером, он совершил 4 миссионерских путешествия. 그 중에 4번째 그 선교 여행이 예루살렘에서 로마까지 가는 것이기 때문에 사실은 정확히 하면 바울은 3번에 걸쳐서 선교 여행을 떠났다라고 말할 수 И 있습니다. вот последнее его путешествие было из Иерусалима в Рим, но на самом деле, да, именно вот можно сказать, что это вот путешествие было его последнее, третье. 그러면 이 데살로니가 교회는
언제 세워졌을까요? Тогда именно церковь Фессалоника, когда она была основана? 이 데살로니가 지역의 선교는 바울의 2차 여행 때에 이루어집니다. И именно церковь Фессалоникийская была основана во время второго миссионерского путешествия Павла. 바로 이 상황이 사도행전 16장과 17장에 잘 на타나 있습니다. И в особенности в Деяниях 17 главе очень хорошо и даже подробно описывается об этом. 바울이 2차 선교 여행 중에 가장 먼저 방문했던 곳이 빌립보였습니다. И первое место, которое посетил Павел во втором своем миссионерском путешествии, это место называлось Филиппы. 바로 이때에 세워졌던 교회가 이 방문으로 인해서 세워졌던 교회가 빌립보 교회인 것이죠. И вот как раз этот визит приводит к основанию церкви Филиппов. 그런데 바울은 그 빌립보에서 엄청나게 큰 핍박을 받습니다. И именно там, в Филиппах, именно Павел находился в гонениях, его преследовали. 심지어는 귀신 들린 여종 하나를 고쳐주었던 이것 때문에 바울과 함께했던 실라가 감옥에 갇히게 되는 것입니다. И из-за того, что исцелил одержимую духом прорицательным, Павел и Сила оказались в темнице. 그런데 놀라운 것은요, 핍박이 컸던 만큼 그 경험했던 기적도 컸다는 것입니다. Но вот удивительно, чем больше было именно всех невзгод, тем больше они смогли прочувствовать чудеса. 밤에 바울과 실라가 찬양을 부르자 옥터가 흔들리고 그 옥문이 열리게 됩니다. И когда ночью Павел и Сила воспевали Бога, то поколебалось основание и отворились двери. 바로 이 상황에서 간수들은 그 죄수들이 도망간 것으로 생각을 하고 자결을 하려고 합니다. И тогда вот стражи испугались, что узники хотят убежать, и они пытались покончить с собой. 그들의 행동을 막으면서 바울이 했던 말, 우리가 가장 잘 아는 말, 주 예수 그리스도를 믿으라. 그리하면 너와 내 집이 구원을 얻으리라라고 말씀을 합니다. И тогда Павел препятствует этому, и всем нам известно, да, слова, которые сказал Павел: «Веруй в Господа Иисуса Христа, и спасешься ты и весь дом твой». 결국 바울과 실라는 더 이상 빌립보에 머무르지를 못하고 그것을 떠나 가게 되는데 그곳이 바로 데살로니가였습니다. И в конце концов, получается, в этом месте Павел не мог находиться, и поэтому он отправляется в Фессалонику. 그런데 그렇게 해서 가게 됐던 그 데살로니가에서 바울은 이전보다도 더 큰 핍박을 받게 됩니다. Но именно в этом месте он подвергался гонениям больше, чем вот прежде. 사도행전 17장 3절을 보면 바울은 그 데살로니가에서 새 안식일, 그러니까 3주 동안 복음을 전합니다. И в Деяниях 17 главе в 3 стихе говорится, что 3 субботы, то есть в течение 3 недель он благовествовал. 특별히 예수 그리스도의 그 부활, 죽음과 부활을 강력하게 증거합니다. В особенности, да, он благовествовал и доказывал, и говорил о страданиях и верующих, и что они должны воскреснуть. 그리고 이 전파로 인해서 많은 사람들이 회심하고 많은 사람들이 바울을 따르게 됩니다. И вот благодаря его благовестию многие смогли уверовать, и многие смогли обратиться и последовать за Павлом. 특별히 높은 사람들 또 부유한 사람들이 바울을 많이 따르게 В 됩니다. особенности высокопоставленные, да, знатные люди последовали за Павлом. 바로 이것 때문에 문제가 되는데 유대인들이 바울을 시기합니다. И как раз из-за этого возникла проблема, и иудеи начали завидовать. 그리고 바울을 죽이려고 합니다. И они пытались убить Павла. 그래서 바울은 어쩔 수 없이 데살로니가를 떠나고 베레아를 가서 그곳에서 복음을 전하게 И 됩니다. поэтому Павел вынужден был покинуть, да, это место и отправился в Берию. 그런데 그 데살로니가에 있던 그 유대인들은 바울이 베레아에서 복음을 전한다는 그 말을 듣고 훌리건들을 데리고 와서 바울을 공격하려고 합니다. Но когда, получается, иудеи в Фессалонике узнали, что Павел направился в Берию, тогда они возбудили народ и сделали так, чтобы и оттуда Павел тоже ушел. 결국 그곳에서도 복음을 전할 수 없었던 그 바울은 급히 아덴으로 도망을 가게 됩니다. И поэтому Павел, он не мог уже там находиться, и он отправляется в Афины. 결과적으로 바울은 데살로니가에서 얼마 머물지 못했습니다. 겨우 3주 동안만 복음을 전했습니다. И таким образом Павел, да, не мог находиться рядом с Фессалоникийской церковью, он всего пробыл там 3 недели. 그리고 그 성도들하고는 작별 인사도 하지 못하고 떠나간 것입니다. И ему пришлось уйти, не попрощавшись с верующими. 바로 이것이 데살로니가 전서를 쓰게 된 배경이라는 것입니다. И как раз это и привело к написанию письму.
어쩔 수 없이 바울이 그 데살로니가를 떠날 수밖에 없었지만 그 데살로니가 성도들은 바울이 우리를 버리고 도망을 쳤구나라고 생각을 하게 되는 거예요. Почему? Потому что, да, Павел, у него не было другого выхода, и он был вынужден покинуть их. Но для верующих, возможно, это казалось, что он бросил и убежал их. 여러분, 제가 어떤 핍박이 있어서 어디로 딱 도망을 가면 그 이멘센 목사님 우리 버리고 도망갔구나 이렇게 생각할 수 있잖아요. Например, то же самое, да, если вдруг меня будут преследовать или какие-то гонения, мне придется уйти, мне придется уехать, да, и тогда, может быть, верующий подумает, он, наверное, нас бросил, да, пастор Именсен, и оставил нас, и сам убежал. 더욱 문제는 아주 짧은 그 3주 동안만 복음을 전했기 때문에 데살로니가 교회는 아주 어린 교회고 또 성도들은 믿음이 약할 수밖에 없다는 것입니다. Но еще в чем заключалась проблема, потому что Павел находился всего в течение малого короткого времени, да, с Фессалоникийской церковью, поэтому церковь считалась молодой, и вера верующих была слабой. 그래서 자칫 복음을 버리고 옛날 생활, 즉 데살로니가에 많던 그 우상 숭배에 빠질 수가 있었습니다. И поэтому, да, верующие, они забывают о Евангелии и возвращаются к прежней жизни, то есть они опять поклоняются идолам. 실제로 데살로니가 성도들 가운데 그 일부는 그 잘못된 신앙에 빠졌다라고 하는 그 소식도 듣습니다. И также он слышит, что какая-то часть верующих, они впали в неправильную веру. 그래서 바울은 편지를 통해서 자신의 마음을 데살로니가의 성도에 알리고 싶고 또 그들을 바른 신앙의 길로 인도하기를 원했던 것입니다. Поэтому Павел через свое послание, через свое письмо, да, он хочет открыть свое сердце и привести именно верующих к правильному пути веры. 데살로니가전서 2장 17절과 18절 말씀에는 그런 이 바울의 마음이 너무나도 잘 나타나 있습니다. И в первом послании к фессалоникийцам, во 2 главе, 17-18 стихах, мы как раз очень хорошо видим, что на сердце у Павла. 자, 우리 2장 17절을 한번 봐볼까요? Давайте с вами посмотрим, да, 2 главу, 17 стих. 자, 함께 읽어보겠습니다. Вместе прочитаем. Мы же, 형제들아, братья, 우리가 вы 잠시 너희를 разлучены с 떠난 вами на 것은 короткое 얼굴이요 время лицом, 마음은 а не 아니니 сердцем. Тем с 너희 얼굴 большим 보기를 желанием старались 열정적으로 увидеть 더욱 лицо ваше. 힘쓰노라. 바울 자신은 아직도 변함없이 데살로니가 성도들을 생각하고 있고 그 얼굴을 보기 위해서 자기가 참 애썼다라고 하는 것을 고백하고 있는 것입니다. И мы видим, да, без изменений, пытается Павел сделать все, чтобы увидеться с ними, да, и он хочет видеть их. 자, 18절도 2장 18절도 한번 읽어볼까요? И давайте 18 стих 2 главы прочитаем. И 그러므로 потому 나 바울은 мы, я, 한 번, 두 번 Павел, 너에게 раз 가고자 и два хотели 하였으나 прийти к вам, 사탄이 но 우리를 воспрепятствовал 막았도다. нам сатана. 자기가 몇 번에 걸쳐서 그 데살로니가로 가기를 원했지만 사탄, 즉 유대인들이 자기를 막아서 못 갔다라는 것입니다. И несколько раз он пытался прийти и посетить их, но воспрепятствовал сатана, то есть иудеи. 그래서 3장 2절 말씀을 보면 바울은 자기가 갈 수가 없으니까 디모데를 대신 보냈다 И 말씀합니다. поэтому в 3 главе, во 2 стихе мы видим, что он сам не мог пойти, поэтому отправляет Тимофея. 또 3장 5절 말씀을 보면 너희 믿음을 알기 위해서 이렇게 말하고 있습니다. И в 3 главе, в 5 стихе он говорит, да, узнать о вере вашей. 그러니까 데살로니가가 지금 어떤 상태에 있는지, 어떤 믿음의 상태에 있는지를 알기를 원했다는 것입니다. То есть Павел хотел знать, да, вера, в каком состоянии сейчас была их вера. 그래서 바울은 결코 자기가 그 데살로니가 교회를 버린 적이 없다. 이걸 말씀하고 있는 И 것입니다. поэтому Павел говорит, что я вас не покидал. 따라서 우리가 이 데살로니가 전서를 읽을 때에는 먼저는 이 교회가 어린 교회였다는 것을 기억하면서 읽어야 됩니다. Поэтому, когда мы читаем с вами послание к фессалоникийцам, мы должны помнить, что церковь была молодой. 또 하나는 데살로니가 이 교회가 바울이 핍박당했던 것처럼 환난당했던 것처럼 이 데살로니가 교회도 환난 가운데 있다는 것을 기억하면서 읽어야 되는 것입니다. И также, во-вторых, да, как мы понимаем, что Павел находился в трудной ситуации из-за гонений, также и Фессалоникийская церковь тоже находилась в таком же положении. 오늘 읽었던 그 1절 말씀을 보면 바울과 실로아노와 디모데가 나와 있습니다. И сегодня, если мы, да, как мы уже видели в первом стихе, тут говорится Павел, да, Силуан и Тимофей. 여기 실로아노는 신라를 의미하죠. И здесь получается Силуан – это сила. 그래서 이 세 사람은
데살로니가에서 함께 사역을 했던 То 동역자들이었습니다. есть они втроем, получается, служили, действовали в Фессалоникийской церкви. 그래서 핍박 때문에 바울이 먼저 도망을 가게 되고 나중에 이 두 사람이 바울이 불러서 데살로니가를 떠나가게 됩니다. Но из-за гонений Павел первый, да, уходит, а потом он уже, да, зовет остальных. 그런데 2절과 3절 말씀을 보면 바울은 데살로니가 교회로 말미암아서 항상 감사한다. 이걸 말씀하고 있습니다. И во втором, третьем стихах мы видим, что Павел, он всегда, да, благодарил Бога за верующих. 그리고 기도할 때마다 기억하고 있다. 이걸 말씀하고 있습니다. И также он говорил, что вспоминаю вас всегда в молитве. 근데 여러분 바울 사도가 데살로니가 교회를 생각할 때마다 감사하는 이유, 기억하는 그 특별한 이유가 있었습니다. И поэтому была особая причина, почему в молитвах, да, всегда именно Павел благодарил верующих в Фессалоникийской церкви. 3절과 4절에 보면 데살로니가 성도들의 삶의 모습이 나타나 И 있습니다. если посмотреть 3 и 4 стихи, мы видим жизнь верующих в Фессалоникийской церкви. 3절에 보면 믿음의 행함이다. 이렇게 말하고 И 있습니다. в 3 стихе написано «дела веры». 이것은 믿음의 열매라고 말할 수 있죠. Другими словами, мы можем сказать, это плоды веры. 여러분 진정한 믿음은 단지 아멘, 이것이 아닙니다. И настоящая вера – это не только, да, говорить «аминь». 진정한 믿음은 내가 믿습니다. 이 동의가 아닙니다. И то же самое, настоящая вера – это не просто, да, соглашаться и говорить «да, я верую». 진정한 믿음은 그 믿음대로 사는 것. 이게 진짜 믿음이라는 И 거예요. истинная вера живет согласно вере. 그래서 야고보도 행함이 없는 믿음은 죽은 믿음이다. 이렇게 말씀을 합니다. И поэтому тоже, да, в Иакове написано, что вера без дел мертва. 예수님도 마태복음 7장에서 열매로 안다. 즉 그 열매를 통해서 그 믿음이 진짜인지 가짜인지를 안다라고 말씀을 합니다. И так же самое, да, Иисус говорил в Матфея 7 главе, что узнает по плодам. То есть по плодам можно будет узнать, настоящая ли ваша вера, либо нет. 그러니까 진정한 믿음은 반드시 행함으로 나타나게 되었다는 겁니다. То есть, другими словами, что настоящая вера, да, ее можно увидеть и судить по делам. 그런데 데살로니가 성도 교회에는 바로 이런 모습이 있었다는 거예요. И именно такое, да, именно было в верующих в Фессалоникийской церкви. 여러분 또 3절에 보면 사랑의 수고다라고 이야기를 합니다. И также, если дальше посмотреть 3 стих, написано «труд любви». 진정한 사랑은 수고가 따르지요. И настоящая любовь требует труда. 왜 우리가 자녀들에게 수고를 아끼지 않습니까? Почему же, да, ради своих любимых детей мы трудимся постоянно? 아이를 진정으로 사랑하기 때문입니다. Потому что мы от всего сердца искренне любим своих детей. 왜 연인에게 시간과 물질을 통해서 헌신을 합니까? Почему же, да, мы своим любимым посвящаем все свое время и все, что у нас есть? 그 연인을 진정으로 사랑하기 때문입니다. Потому что мы поистине любим свою вторую часть, половинку. 여러분 수고가 따르지 않는 사랑은 진짜 사랑이 아닌 거예요. Поэтому любовь без трудов невозможна. То есть это не настоящая любовь. 여러분 고린도전서 13장을 보면 그 사랑의 다양한 모습을 말씀하고 있습니다. И 1 Коринфянам 13 глава говорит о различных формах любви. 근데 그 사랑의 모습에는 수고가 따른다라고 하는 것입니다. И там же и говорится, что именно всегда требует любовь, требует труды. 정말로 사랑하면 수고를 할 뿐만 아니라 힘들어하는 것이 아니라 수고하고서도 기뻐하게 됩니다. И если на самом деле, да, человек любит, даже ему тяжело, он наоборот, да, радуется. 여러분 교회를 사랑하는 것도 마찬가지죠. И то же самое, да, и по отношению к церкви, когда ты говоришь, что любишь церковь. 나는 교회를 사랑합니다라고 말하면서도 수고가 없다고 한다면 여러분 그것은 말뿐인 사랑인 И 것입니다. если кто-то говорит, что я люблю церковь, но именно нет никаких трудов, то это только лишь на словах человек признается, что любит церковь. 하나님을 사랑합니다라고 하면서도 하나님이 원하시는 수고를 하지 않는다고 한다면 그것은 우상 숭배와 똑같은 것입니다. И если человек говорит, что любит Бога, но нет никаких трудов по отношению к Богу, то это не любовь к Богу, а это просто идолопоклонство. 그런데 이 데살로니가 교회에는 사랑의 수고의 모습이 있었습니다. И именно у верующих Фессалоникийской церкви, у них и была эта любовь, именно труд любви. 또 그 다음을 보면
소망의 인내라는 말씀이 나와 있습니다. И далее, да, мы видим терпение, упование или терпение надежды. 여러분, 왜 우리가 인내할 수 있습니까? Почему мы можем терпеть? 그것은 소망이 있기 때문에 그렇습니다. Потому что у нас есть надежда. 소망이 없으면요, 인내하지 못하고 포기하고 절망하게 됩니다. И без надежды, да, мы сдаемся и мы можем и попадаем в отчаяние. 욥이 인내할 수 있었던 것도 하나님이 답변해 주실 것이다라고 하는 소망이 있었기 때문인 거예요. И Иов, он смог тоже все вытерпеть. Почему? Потому что он надеялся и ждал именно, что Бог ответит на его. 사업을 하든 공부를 하든 다 인내가 필요합니다. И не важно, что мы делаем, да, мы свой бизнес ведем, либо мы учимся, во всем должно быть терпение. 그렇게 인내할 수 있는 것은 자기가 가지고 있는 그 비전, 그 소망 때문에 그렇게 할 수 있는 것입니다. И почему мы можем терпеть? Потому что у нас есть надежда, то есть, другими словами, видение. 내가 인내하면 사업이 성공할 수 있다는 비전, 내가 인내해서 공부하면 내가 좋은 직장과 좋은 학교에 갈 수 있다는 그 비전, 그 소망 때문에 인내할 수가 있는 것입니다. Почему мы можем терпеть, да, все? Потому что у нас есть надежда, у нас есть видение, что у меня будет успех в моем бизнесе. Почему мы можем терпеть? Потому что мы верим, у нас есть надежда и видение, что я смогу поступить в хороший университет и смогу хорошо устроиться на хорошую работу. 근데 우리의 소망은 하나님의 나라입니다. А наша надежда – это Царствие Божие. 요즘 우리가 세상 사는 것이 참 힘이 듭니다. И в последнее время, да, жить вот здесь, на земле, очень тяжело. 그런데 하나님 백성으로서 이 세상을 살아가는 것은 더욱더 힘이 듭니다. А в особенности жить, как настоящий народ Божий, еще сложнее. 그럼에도 불구하고 우리가 인내할 수 있는 것은 하나님의 나라가 존재하고 우리가 알지 못하는 때에 하나님의 나라가 다시 이 땅에 이루어진다라고 하는 그 소망 때문에 우리가 인내하면서 하나님 백성답게 사는 것입니다. Тогда, а как же, да, мы можем терпеть? Потому что у нас есть надежда о том, что Царствие Божие, оно есть, и Царствие Божие совершится. И поэтому, да, эта надежда нас переполняет, и мы можем терпеть. 근데 이렇게 이 데살로니가 성도들에게는 이렇게 믿음, 사랑, 소망이 있었던 거예요. И поэтому у верующих в Фессалоникийской церкви были и вера, любовь, надежда. 그러니 그의 삶 가운데 그 행함과 수고와 인내가 있었던 것입니다. И поэтому и у них и было деяние, труд и терпение. 믿음, 사랑, 소망, 이것은 성경에서 우리에게 말씀하는 그리스도인다운 모습인 것이죠. И как раз и вера, любовь и надежда, и это и есть выражение именно полной, да, настоящей жизни народа Божьего. 그런데 일반적인 순서라면 믿음, 소망, 사랑, 이게 성경에서 말하는 일반적인 순서입니다. И Библия, да, нам говорит, что вот порядок, да, у нас мы всегда, да, хорошо знаем, что это вера, надежда, любовь. 그런데 오늘 말씀을 보면 믿음, 사랑, 소망 이렇게 말하고 있어요. Но в сегодняшних стихах мы видим, говорится наоборот, порядок чуть-чуть изменен. Сначала это вера, потом любовь, потом надежда. 왜 그렇습니까? Почему? 앞서 이야기한 것처럼 그 데살로니가 교회는 어린 교회일 뿐만 아니라 환난을 당하고 있었습니다. И, как я уже говорил, что Фессалоникийская церковь не только была молодой, но также она находилась и в бедствии. 그리고 그런데도 불구하고 그 어린 교회가 환난 속에서 인내하고 있었습니다. Но, несмотря на это, такая молодая Фессалоникийская церковь находилась в терпении. 그런데 그렇기 때문에 맨 마지막에 소망의 인내를 이야기하는 것을 통해서 너희가 정말로 잘 인내하고 있다라고 하는 것, 이 인내를 칭찬하고 있는 И 것입니다. поэтому, да, в самом конце и Павел и говорит, да, и говорит и одобряет, что именно у вас была надежда терпения, и сейчас вы в стойкости стоите и терпите. 여러분, 이 어린 교회가 어떻게 그렇게 열매 있는 삶을 살아갈 수 Тогда 있었을까요? как же такая молодая церковь смогла приносить такие плоды? 어떻게 이렇게 아름다운 그리스도인으로서의 열매를 맺을 수 И 있었을까요? как же тогда они могли, да, производить такие плоды Иисуса Христа? 4절에서 바울은 이런 데살로니가 성도들의 모습을 두고서 두 가지를 이야기합니다. И в 4 стихе и Павел, он признается, 이것을 통해서
그들이 어떻게 그런 열매를 맺을 수 있는가를 우리가 알 수 있습니다. И через как раз это исповедание мы можем и понять, как именно, да, церковь могла завязывать плоды. 먼저는 그들이 하나님의 사랑을 받은 사람들이다라고 В 말합니다. первую очередь, да, говорится, что они получили любовь Божью. 또 하나는 하나님이 너희를 선택하신 것을 안다라고 이야기를 합니다. И во-вторых, он говорит, я знаю, что Бог избрал вас. 쉽게 말하면 하나님의 하나님의 택하심이라고 하는 이 사랑을 데살로니가 교회가 받았다는 거예요. То есть, другими словами, что Бог избрал, и Бог излил свою любовь, и именно это получили верующие в Фессалоникийской церкви. 이것은 여러분 성경에서 말하는 최고의 축복이죠. И это самое величайшее благословение, о котором говорит Библия. 여러분 하나님의 선택하셨다라고 하는 이 사랑을 어떤 것과 우리가 비교할 수가 있겠습니까? И вот что можно сравнить с любовью Бога и также с избранием, что Бог нас избрал. 하나님은 우리가 감히 상상할 수 없는 분입니다. И мы не можем вообразить, да, насколько велик наш Бог. 말씀 하나로 온 세상을 창조하신 분입니다. И Он по слову создал этот весь мир. 눈에 보이는 것과 보이지 않는 것과 존재하는 것과 앞으로 존재할 것까지도 그의 능력과 지혜로 창조하신 분이십니다. И Бог, Он силой и мудрости, сотворивший все видимое и невидимое, что существует или что не существует. 그 하나님 앞에서 우리는 너무나도 작은 존재입니다. И мы пред Богом маленькое существо. 무엇보다도 우리는 그 하나님 앞에서 죽어 마땅한 죄인들입니다. И еще самое главное, да, мы грешники, которые заслуживают смерть. 그런데 그 하나님께서 우리에게 관심을 가지고 Но 계신 겁니다. именно такой Бог, Он заинтересовался, Он проявил любовь к нам. 그리고 우리를 하나님의 자녀로 선택하셨습니다. И Он нас избрал и сделал своими чадами. 여러분 이 선택이라고 하는 이 단어에는 깊은 의미가 담겨 있습니다. И именно, да, то, что Бог нас избрал, именно в этом заложен глубокий смысл. 하나님의 자녀로 선택하셨다는 이 말 속에는 하나님의 자녀로 우리를 하나님의 자녀로 만드시기 위해서 하나님은 모든 희생을 다 치르시겠다. 이 의미가 담겨 있습니다. И вот, да, Бог нас избрал. Что здесь, что это означает? Что Бог, Он принес жертву для того, чтобы сделать нас чадами Божьими. 그리고 실제로 하나님은 이 땅에 우리를 위해서 예수 그리스도를 И 보내셨습니다. на самом деле Господь, Бог, Он отправил своего Сына Иисуса Христа ради нас. 그리고 우리의 모든 죄를 위해서 예수 그리스도가 고난을 받고 십자가 위에서 달려 죽게 하셨습니다. И также Иисус Христос, Он пострадал из-за нас, и Он был, и понес все трудности, и был распят на кресте. 따라서 하나님의 선택 이것은 곧 하나님의 사랑을 의미하는 И 것입니다. поэтому выбор Божий, да, или избрание Бога, это означает, другими словами, любовь Его. 다시 말하지만 바울은 데살로니가 성도들이 하나님의 선택, 하나님의 사랑을 받았다는 것을 어떻게 알았을까요? Тогда еще раз, да, как Павел знал, что именно Бог избрал верующих в Фессалоникийской церкви и одарил им любовь. 앞서 말한 그들의 열매를 통해서 알았습니다. И еще раз, как я до этого говорил, по плодам. 데살로니가 성도들은 하나님이 선택하지 않았으면 도저히 맺을 수 없는 그 열매들을 맺었습니다. И они принесли плоды, которые были бы невозможны без Божьего выбора. 여러분, 당신은 하나님의 선택을 받았습니까? 라고 물으면 많은 사람들은 네, 아멘이라고 대답을 합니다. И когда спрашивают, да, ты веришь, что Бог тебя избрал? И многие отвечают, да, аминь. 하나님이 당신을 사랑하십니까? 라고 하면 더 확신 있게 아멘 이렇게 대답을 합니다. И когда спрашивают, да, ты веришь, что Бог тебя любит? Еще с уверенностью отвечают, да, верю. 그런데 여러분, 우리가 한 가지 사실을 더 알아야 됩니다. Но мы должны знать еще одну истину. 하나님의 선택과 하나님의 사랑을 받았다라고 하는 그 사람들은 힘써 그리스도인다운 열매를 맺는다는 것입니다. И избранные и любимые, да, Богом, они стремятся приносить христианские плоды, угодные Богу. 내가 하나님의 선택을 받았고 내가 하나님의 사랑을 받았다라는 것을 정말로 확신한다면 그 사람은 믿음으로 행하게 되어 있습니다. И человек, который верит, что Бог его избрал, и человек, который верит, что Бог его любит, он свою веру, да, проявляет в делах. 그 확신을 가지고 있으면 사랑의 수고를 감당하게 되어 있습니다. И тогда в этом случае, да, он сможет нести труды любви. 정말로 확신한다면 소망의 인내를 맺는 것입니다. И тогда такой человек, он может приносить плоды терпения. 하나님의 선택과 하나님의 사랑을 정말로 확신한다면
반드시 열매 있는 삶, 구체적인 열매를 맺게 되어 있다는 것입니다. И поэтому человек, который уверен, что Бог его избрал и Бог его любит, обязательно, да, через свою жизнь приносит плоды угодные 여러분, Богу. 열매 없이 삶이 없이 아멘 하는 것은요, 자기 최면이지 이건 믿음이 아닙니다. И на самом деле человек, который говорит просто аминь, но не показывает плодами через свою жизнь, это просто как бы, да, самоопределение его, но не вера. 데살로니가 성도들은 하나님이 자기를 선택했고 하나님의 사랑을 받았은 것을 정말로 확신했기 때문에 어린 교회였지만 그런 아름다운 열매들을 맺을 수 있었던 것입니다. И вот Фессалоникийская церковь, несмотря на то, что она была молодой, они верили, что Бог их избрал, и Бог их любит, и поэтому через свою жизнь они приносили плоды. 여기에 있는 여러분들이 정말로 하나님의 선택과 하나님의 사랑을 확신한다고 한다면 반드시 삶 가운데 열매를 맺으시기를 주의 이름으로 축복합니다. И я всех вас, да, тоже благословляю, чтобы вы верили, что это Божий выбор и Божья любовь. И я желаю, чтобы вы двигались и чтобы вы завязывали плоды в своей жизни. 아멘. 오늘 말씀을 보면 복음을 받아들인 지 이게 얼마나 오래되었느냐 이건 중요하지 않습니다. И сегодня через Писание мы видим, да, не имеет значения, когда мы приняли, да, благую весть. 교회가 얼마나 세워진 지 얼마나 오래되었느냐 이것도 중요하지 않습니다. И не важно, да, как долго, да, была основана или когда была основана церковь. 오늘 우리가 살펴보고 있는 이 데살로니가 교회는 길어도 6개월이 채 안 된 교회입니다. И сегодня мы рассмотрели Фессалоникийскую церковь. Церковь была меньше 6 месяцев, как она была основана. 왜냐하면 바울이 데살로니가 교회를 떠난 지 5, 6개월 안에 쓴 편지이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что Павел, да, он покинув церковь, по прошествию 5-6 месяцев он пишет это послание. 그러니까 데살로니가 교회는 사람으로 말하면 아직 걷지도 못하는 그런 교회인 것입니다. И поэтому, если сравнить Фессалоникийскую церковь с человеком, то это как ребенок, который еще не может ходить. 그런데 그들에게는 하나님이 원하시는 삶의 열매가 가득했습니다. Но да, их жизнь была полна плодов, угодных Богу, которые бы они хотели принести Богу. 여러분, 사할린 땅에 복음이 전해진 지가 벌써 30년이 됐습니다. И прошло уже 30 лет с тех пор, как открылись двери благовестия на Сахалине. 이 사할린 땅에 교회가 세워진 지가 30년이 됐습니다. И прошло 30 лет с момента основания церкви. 우리 교회도 30년이 됐습니다. И именно нашей церкви, да, уже 30 лет. 그렇다면 이 시점에서 우리가 우리 자신을 돌아볼 필요가 있습니다. И поэтому вот именно сейчас мы должны обратиться и посмотреть на себя. 교회가 오래되면 행정적으로 능숙해질 수 있습니다. И вот если церковь основана, да, давно, долгое время, то церковь может быть более опытной. 신앙생활을 오래 하면 능숙한 교회 생활을 할 수 있습니다. И если, например, да, церковь уже давно основана, то и духовная жизнь, да, мы ведем давно, и тогда мы будем более успешными в этом. 그런데 여러분, 이것은 그리스도인으로서의 열매와는 다른 것입니다. Но мы должны понимать, что это, да, отличается от плодов, которые должны приносить верующие. 요즘 아침 기도회 때마다 그 말씀 속에서 바리새인과 서기관들의 모습이 자주 나타납니다. И по утрам мы смотрим, да, рассматриваем книгу от Луки и часто говорим о фарисеях и книжниках. 여러분, 우리가 예수를 믿은 지가 오래되고 교회를 다닌 지가 오래되었는데 자칫 이 사람들이 바리새인과 서기관 같은 이런 모습이 될 수 있다는 것을 기억하셔야 됩니다. И мы давно уже верим, да, в Бога, давно ходим в церковь. И мы должны понять, да, случайно наш образ, да, не совпадает с образом фарисеев или книжников. 여러분, 오늘 말씀을 통해서 하나님은 우리가 어떻게 하기를 원하십니까? И вот сегодня через слово, если посмотреть, да, что желает от нас Бог? 어떻게 하면 우리가 데살로니가 교회처럼 열매를 맺으며 살 수 있겠습니까? Тогда как же мы, да, можем жить, чтобы быть похожи на Фессалоникийскую церковь, которая завязывала плоды? 저는 데살로니가 교회가 어린 교회다라고 하는 여기에 답이 있다고 믿습니다. Я считаю, я верю, что именно ответ в том, что эта церковь молодая. 여러분, 처음 복음을 믿게 되면 그때 우리 신앙은 순수하고 이 열정적일 때가 많습니다. И вот когда мы только, да, начинаем уверовать, да, принимать Иисуса Христа, наша вера такая очень чистая и очень страстная. 예, 저도 예수를 처음 믿을 때 정말로 열정적으로 믿었고
늘 또 교회에 머물렀습니다. И вот я тоже, да, вспоминаю, когда только я уверовал и принял Господа, у меня была очень вера такая жгучая, и я все время свое посвящал и был в церкви. 또 처음에 예수를 믿게 되면 말씀대로 살려고 애씁니다. И когда только, да, принимаешь Слово Божье, ты желаешь жить по Слову Божьему. 힘들어도 말씀에서 이렇게 말씀하셨지라고 생각하면서 인내를 합니다. И когда, да, тяжело, но ты вспоминаешь, да, Слово ведь нам говорит делать так, и тогда человек, он начинает терпеть это. 또 하나님의 사랑을 받았으니 시간과 물질을 들여서 헌신하려고 합니다. И человек, который получил Божью любовь, он пытается отдать все, и свое время, да, и все, что у него есть для служения. 그런데 여러분, 시간이 이렇게 지나가게 되면 이 마음이 차가워지는 사람이 많다는 거예요. Но очень много, да, верующих, которые со временем, да, остывают, и их вера слабеет. 우리가 10년 동안의 신앙생활을 하든 30년을 하든 100년을 하든 내가 예수 그리스도를 처음 만났을 때의 그 마음을 가지게 되면 우리는 여러분 하나님이 원하시는 열매를 맺을 수가 있는 것입니다. И неважно, да, мы верим 10, либо 30, 100 лет, но если когда всегда сохраняем это наше первые чувства, когда мы только, да, верим, тогда мы можем приносить плоды христианства, которые желает Бог. 요한계시록 2장과 3장에는 소아시아 7교회를 향한 예수 그리스도의 말씀이 나와 있습니다. В Откровении во 2 и 3 главах говорится как раз слова Иисуса о 7 церквях Малой Азии. 그 첫 번째 교회가 에베소 교회였습니다. И первая церковь – это Ефесская. 근데 2장 4절과 5절 말씀을 보면 그 에베소 교회에 대한 예수님의 책망의 말씀이 나와 있습니다. И как раз 2 глава, 4-5 стихи – это слова обличения, и где говорится, что вы оставили первую любовь. 4절에서 너의 처음 사랑을 잊어버렸다. 이렇게 말씀을 합니다. И в 4 стихе говорится, что вы оставили первую свою любовь. 처음에 가졌던 믿음, 처음에 가졌던 사랑, 처음에 가졌던 소망 다 잊어버렸다는 거예요. И то есть забыли, да, свою первую веру, первую надежду и первую любовь. 마치 이 심장이 멈추면 피가 차가워지는 것처럼 신앙의 뜨거움, 예수 그리스도를 처음 만났을 때 그 뜨거움이 다 사라져 버렸다는 것입니다. И то же самое, например, как останавливается сердце, да, и то же самое говорится, что они забыли именно забыли свою горячую веру. 그래서 5절 말씀을 보면 네가 어디에서 떨어졌는지를 생각하고 회개하고 처음 행위를 가져라 라고 말씀을 하시는 것입니다. Поэтому в 5 стихе говорится: «Итак, вспомни, откуда ты не спал, и покайся, и твори прежние дела». 신앙생활 처음 할 때, 예수를 처음 믿을 때 가지고 있었던 그 열매들을 다시 회복하라라고 요구하고 있는 것입니다. И здесь требует, да, Иисус, и Господь говорит, что вспомни свою прежнюю веру и восстанови свои плоды, которые ты приносил. 여러분, 이 말씀에 따라서 우리 자신을 돌아보아야 되는 것입니다. И согласно этим словам, Божьим словам, мы должны обратиться на свою жизнь. 여러분, 우리에게는 믿음의 행위가 있습니까? И есть ли у нас плоды дел веры нашей? 말로만 주여 주여 하는 것이 아니라 믿음에 따른 그 행위가 우리의 삶 가운데 있냐는 것입니다. И у нас не должно быть только на словах «Господь, Господь». На самом деле мы через свою жизнь должны приносить плоды дел веры. 오늘 우리에게 사랑의 수고가 있습니까? И у нас есть ли сейчас в нашей жизни это труды любви? 말로만 사랑한다 하는 것이 아니라 여러분 정말로 수고로 그 사랑을 나타내고 있냐는 것입니다. И не надо говорить, да, словами, что любовь, любовь, а нужно будет через свою жизнь, через, получается, труды показывать эту любовь. 우리에게는 소망의 인내가 있습니까? И у нас есть надежда, терпение. 하나님 나라에 대한 그 소망 때문에 오늘 인내하면서 살아가고 있냐는 것입니다. И то есть, другими словами, сейчас, да, мы терпим в надежде на Царствие Небесное. 이 아침에 나온 여러분들에게 데살로니가 교회가 맺고 있었던 이 열매가 가득하기를 주의 이름으로 축복합니다. И я именем Господом благословляю, чтобы, как и Фессалоникийская церковь, да, завязывали плоды, чтобы мы тоже смогли приносить такие плоды в своей жизни. 아멘. 시간이 흘러도 그 열매가 없어지는 것이 아니라 시간이 지나면 지날수록 더욱더 그 열매가 풍성하기를
주의 이름으로 축복합니다. И я желаю, чтобы со временем, да, было плодов и больше. И не важно, сколько времени пройдет, но я желаю, чтобы вы приносили плоды и приносили плоды в изобилии. 아멘. 기도합시다. Давайте помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя. 우리의 삶 가운데 데살로니가 교회가 가지고 있던 그 열매들이 맺혀지기를 원합니다. Господь, и как Фессалоникийская церковь, да, завязывала плоды, так же и мы в своей жизни хотим приносить эти плоды. 믿음의 행함, 사랑의 수고, 소망의 인내가 우리 교회에 우리 성도들에게 가득하기를 원합니다. Господь, и это плоды, дела веры, труды любви, надежды, терпения, Господь, помоги, чтобы эти плоды были в нашей жизни. 예수님의 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса Христа молимся. 아멘. 쉬지샷 치티베로티. Больше любви к Тебе, Боже, к Тебе. О, мой Господь, в тихой мольбе. Каждый миг дай мне больше любви к Тебе, больше любви, больше к Тебе. Жаждал я благ земных, счастья искал. Ныне у ног Твоих с верой упал. Нужно одно лишь мне, больше любви к Тебе, больше любви, Боже, к Тебе. Не устрашат меня скорби и труд. Божьи служители мир отнесут. С ними пою теперь больше любви к Тебе, больше любви, Боже, к Тебе. давайте помолимся за Падре Паване. 하나님 아버지, 이 시간도 주님을 사랑하는 마음으로 헌금을 드렸습니다. Небесный Отец, в этот час мы с любовью преподносим это пожертвование. 우리의 마음과 또 이 물질을 받아 주시옵소서. Господь, наше сердце это пожертвование прими. 이렇게 하나님 앞에 헌금을 할 수 있었던 것은 하나님의 은혜와 하나님의 사랑 때문인 것을 믿습니다. И, Господь, мы верим, что по благодати и любви мы можем так преподносить Тебе это пожертвование. 죄로 인해서 죽어 마땅한 저희들을 예수 그리스도를 통해서 구원하여 주시기 때문임을 믿습니다. Господь, мы верим, что мы грешники, которые заслужили смерть, но Ты, Господь, послал Иисуса Христа, и мы смогли спастись. 또 우리의 삶을 하나님이 인도해 주셨기 때문에 이렇게 물질을 드릴 수 있음을 하나님께 고백합니다. Господь, и мы исповедуемся, потому что Ты нас ведешь, поэтому мы можем преподносить это пожертвование Тебе. 이 물질이 하나님의 영광을 위해서 사용되게 하여 주옵소서. Господь, помоги, чтобы это пожертвование использовалось ради славы Твоей. 복음을 전하고 다음 세대를 키우는 데에
사용되게 하옵소서. Господь, помоги, чтобы это пожертвование мы использовали для благовестия и также для того, чтобы мы воспитали следующее поколение. 선교하고 구제하는 일에 사용되게 하여 주옵소서. Господь, помоги, чтобы мы использовали для миссионерства, для того, чтобы смогли помогать другим. 그리고 그래서 하나님의 영광이 나타나도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы явилась слава Твоя. 물질을 드린 우리 성도들의 삶을 하나님께서 인도해 주시옵소서. Господь, и Ты веди жизнь наших верующих, которые преподносят это пожертвование. 모든 순간순간마다 하나님의 도움을 통해서 살게 하여 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы каждую секунду мы смогли чувствовать Твою помощь, и Ты нам помогаешь. 특별히 건강이 좋지 않은 우리 성도들 하나님께서 속히 회복시켜 주시옵소서. Господь, в особенности, кто сейчас находится в болезни, мы просим Тебя, чтобы Ты поскорее смог излечить их. 예수님 이름으로 Во имя 기도합니다. Иисуса Христа молимся. Аминь. 예, 교회 소식을 О новости 알려드리겠습니다. церкви. 또 오늘 저희 교회 이렇게 오신 모든 여러분들을 주님의 이름으로 환영하고 주님의 이름으로 축복합니다. И именем Господа я приветствую всех, кто сейчас здесь на богослужении, кто пришел, и также благословляю. 또 이번 주 성경 읽기는 출애굽기 이소드 1장부터 32장까지입니다. Чтение Библии, исход с 1 по 32 главу. 예, 열심히 또 읽어주시길 바랍니다. Прошу, чтобы да, все усердно смогли читать Библию. 이번에는 오늘은 또 주일학교에서 또 비디오를 잠시 А 보도록 А 하겠습니다. сейчас будет видеоотчет воскресной школы. Добрый день, братья и сестры во Христе. Как вы знаете, недавно мы смогли по благодати Божьей отпраздновать Церковь Рождество, слава Богу за это. Но еще мы не упустили нашу воскресную школу, и 7 января мы специально для детей младшей и средней групп устроили рождественский мастер-класс. У нас это было впервые, мы не знали, как все пройдет, но еще и меры у нас сейчас новые, да, из-за которых мы не можем много детей позвать. Но слава Господу, все места, которые мы подготовили, были заняты, поэтому дети оценили это мероприятие, им очень понравилось. Надеюсь, что такое у нас будет вновь. И чтобы вы смогли сами убедиться, насколько все хорошо прошло, мы подготовили для вас небольшой отчет. Give my heart all to you, and everything that I do. I understand your word for me. Your holy power has set me free. You make it seem like it's all a dream, but I believe you created me and everything that I can see. I follow you, you know that I do. I love you, and I believe you created me and everything that I can see. I follow you, you know that I do. The sun will rise, the night will fall, and in the end, you know all. You make it seem like it's all a dream. I believe you created me and everything that I can see. I follow you, you know that I do. I love you, and I believe you created me and everything that I can see. I follow you, you know that I do. 감사합니다. 다음에 할 때는 이번에 끝내지 말고 다음에 할 때는 더 많은 아이들이 참석해서 할 수 있도록 여러분 많이 기도해 주시길 바랍니다. И я, да, желаю, чтобы вы пребывали в молитве, чтобы в следующий раз, на этом не заканчивалось, чтобы был и следующий раз, и в следующий раз было больше детей, чтобы смогли больше детей участвовать в этом. 예. 우리 수고하신 우리 모든 선생님들에게 박수로. 우리, Аплодисменты! Это нашим учителям за их труды. 예. 코로나 바이러스가 있지만 가만히 보면 우리 교회가 할 것은 다 하고
다 하는 것 같아요. И вот, несмотря на коронавирус, мне кажется, все, что запланировала наша церковь, мы это все смогли, да, реализовать. 네, 참 하나님께서 우리 교회를 사랑하시고 또 이렇게 축복해 주셔서 이렇게 또 좋은 사역자들이 많고 그러다 보니까 모든 일이 이렇게 또 은혜롭게 진행된 것이라 믿습니다. И я верю, что да, это вот Бог так сильно возлюбил нашу церковь, и Он благословляет, и также нам да, отправил служителей, и которые вот так вот да, служат. Это все именно по благодати Божией, и Бог дает нам мудрость, чтобы мы смогли правильно да, вести в это сложное время. 자, 우리 하나님께 영광의 박수를 Слава 드립니다. нашему Господу! 이제 우리 다 같이 일어나셔서 찬양하겠습니다. Давайте в этот час вместе встанем, будем восхвалять. Слава нашему Господу! 이제는 우리 구주 예수 그리스도의 은혜와 Ныне благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и огромная любовь Бога Отца, 성령님의 인도 보호하여 주심이 вождение и защита Святого Духа 데살로니가 교회 성도들처럼 그리스도인다운 열매를 맺기를 원하는 우리 모든 성도들 위해 и над нашими святыми, которые хотят, как и верующие в Фессалоникийской церкви, завязывать плоды своей жизни. 또 우리 성도들의 가정과 직장과 사업 위에 И также над семьями, над работой, над делами наших святых, 이 땅 사인과 러시아 위에 над этой землей, Сахалином и Россией. 이제로부터 영원토록 함께 계실지어다. Пребудет отныне во веки веков. 아멘. Аминь.